Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова проект «Правильный подход». У нас сегодня еще один специальный эпизод, посвященный проблеме апноэ. На этот раз мы будем говорить о взрослом апноэ. Так как мы начали эту тему с проблемы у детей, сейчас появится сразу же подсказочка на предыдущую серию, в которой мы обсуждали данный вопрос. А сегодня у нас проблематика апноэ у взрослых. Сегодня у нас в гостях, во-первых, основной наш гость Джафарова Мариям, кандидат медицинских наук, врач, оториноларинголог. Мой сегодняшний соведущий Ксения Кешишева, главный редактор портала lordtoday.ru. Мы можем начинать. Итак, что такое апноэ? Мы собираем мнение, в том выпуске мы уже одно получили. Ваша версия? Моя версия, я думаю, не будет отличаться от предыдущего, потому что апноэ в переводе с латинского – это остановка дыхания. Все стандартно. Дыхания. Ну, давайте разбираться поподробнее. Какие есть риски этого заболевания у взрослых? У взрослых. Но давайте начнем, наверное, с анатомии, с предпосылок анатомических. Это может быть определенное строение лицевого скелета, ретрогнатия, это сдвиг челюсти сзади, микрогнатия, это гипертрофия небных миндалин, гипертрофия язычной миндалины, размеры языка, гипертрофия мягкого неба. То есть это те моменты, которые могут влиять на развитие апноэ. Также основным фактором риска развития апноэ является ожирение, так как жировая ткань откладывается у нас не только во всем теле, но и в частности в окологлоточном пространстве, тем самым суживая верхние дыхательные пути, их просвет, и вызывая обструкцию на разных уровнях. Также к факторам риска относят курение, злоупотребление алкоголем, снотворными препаратами, возраст и мужской пол. Мужской пол, мужчины более склонны. Они чаще, страдают синдромом. А как снотворное влияет на апноэ? Злоупотребление снотворных препаратов может расслаблять тонус мышц верхних дыхательных путей, и, соответственно, может происходить сужение верхних дыхательных путей за счет того, что корень языка западает. А как наш образ жизни, вы сказали, вот курение, да, может быть, еще какие-то привычки, какие-то особенности нашего поведения влияют на риски возникновения апноэ у взрослого человека? Курение, да, один из факторов риска, потому что табачный дым, он вызывает раздражение и локальное хроническое воспаление слизистой оболочки полости носа, ротовой полости. Это все приводит к, опять-таки, сужению просвета верхних дыхательных путей и, соответственно, возникновению обструкции на разных уровнях. А помимо курения есть что-то? Ну вот ожирение, так, это, видимо, связано с неактивным, да, пассивным образом жизни. А какие-то еще привычки вот есть? Или в основном только курение? В основном курение, прием алкоголя, и переедание. Короче, все запретное, все вкусное. Если вот мы разобрались, значит, что не негативно влияет на наших привычек, да, то что может нам помочь предотвратить, как-то нивелировать риски апноэ? Может быть, спорт или еще что-то? Спорт, конечно, хорошо по всем показателям, но если у человека уже есть синдром обструктивного апноэ сна, то при занятии спортом у нас и так расходуется энергия, которая должна восполняться за счет полноценного ночного сна. При синдроме обструктивного апноэ сна этого не происходит, соответственно, снижается эффективность этих тренировок, повышается риск различных травм, снижается эффект похудения, эффект или, наоборот, набора мышечной массы. При синдроме обструктивного апноэ сна также страдают именно глубокие фазы сна, при которых образуется гормон роста соматотропин. Его дефицит ведет к тому, что снижается метаболизм, и человек набирает вес вместо того, чтобы, наоборот, худеть. Также за счет недостаточно глубокой фазы сна происходит гиперсекреция, то есть усиленная выработка гормона голода, грелина. Пациент начинает испытывать повышенный аппетит, соответственно, больше ест и набирает лишние килограммы, которые откладываются в окологлоточном пространстве. Апноэ – главный враг фитнеса, судя по всему. Один из, но нельзя исключать. А если говорить о упражнениях, которые там дыхательная гимнастика, да, или какие-то связанные упражнения с мышцами шеи,
головы, да, вот такие упражнения могут как-то повлиять положительно? Как-то вылечить апноэ упражнениями, к сожалению, нельзя. Мы не говорим о вылечить, но способствовать. Ну, мы же помогаем как бы организму, при том, что мы какое-то лечение все-таки используем, применяем, да, может ли наш как-то организм нам тоже помочь, если мы там потренируемся, подышим и так далее. Да, но все это происходит, когда мы бодрствуем, а апноэ у нас возникает, когда мы спим. Соответственно, лечение должно быть направлено либо на то, что пациент будет получать лечение положительным давлением, СИПАП-терапию, СИПАП-аппарат, который будет нагнетать воздух в верхние дыхательные пути, они не будут спадаться, и, соответственно, пациент будет получать нормальное количество кислорода. Да, это единственный золотой стандарт консервативной терапии. Консервативной, да, при тяжелой степени. Если говорить о каких-то симптомах, которые есть у пациента, которые должны его насторожить, что он должен пойти обязательно к врачу. Причем неважно, будет это оториноларинголог, или, может быть, даже это пульмонолог будет, или врач функциональной диагностики. Да? Тут сложно сказать, кому первому пойдет этот пациент. Но, скорее всего, наверное, с жалобами на сон он пойдет, наверное, к неврологу. Правильно? Или к сомнологу. Да. Основным симптомом и жалобой пациентов при синдроме обструктивного апноэ – это храп. Соответственно, храп, дневная сонливость, неосвежающий сон – это те симптомы, на которые стоит обратить внимание и сходить к врачу. Я говорю сейчас не про ситуационный храп, который может возникать, когда мы заболели, либо накануне употребили алкоголь, а который возникает практически каждую ночь. То есть храп – это такая звоночек, верхушка айсберга, да? Да. И причем не важно, да, какого там уровня там, громкости, проблем и так далее, то есть просто само наличие. Наличие храпа, которое практически происходит каждую ночь, уже должно стать тем звонком, с которым пациенту стоит обратиться к сомнологу, скорее, наверное, к нему. Я бы хотел еще раз подчеркнуть, мы это уже говорили в предыдущих передачах, что как сильно недооценивают храп, и апноэ в частности, что с той стороны, что насколько сильно изменится наша жизнь, если мы исправим этот момент и улучшим качество сна. Это даст нам невероятное количество сил, энергии, хорошее настроение и так далее. И результат головокружительный. Стоит только начать и обратиться к специалисту. Храп не всегда бывает сопряжен с апноэ. Для того, чтобы понять, есть апноэ у нас или нет, нужна диагностика. Правильно? Да, совершенно верно. Да. Храп бывает в каких-то случаях неосложненный, то есть без синдрома обструктивного апноэ сна. То есть не надо пугаться и думать сразу, что это автоматически апноэ. Да, безусловно. Может быть, и что его у вас нет. Но для этого необходимо тщательное обследование. Золотым стандартом диагностики является полисомнография, это исследование сна, которое проводится ночью. На пациента надевают различные датчики, которые снимают показатели с головного мозга, с глазодвигательных мышц, с других мышц и позволяют определить амплитуду дыхательных движений, сатурацию, то есть насыщение крови кислородом. И все эти показатели, они по итогу формируют те данные, которые нам необходимы для постановки диагноза. В основном мы ориентируемся на индекс апноэ и гипопноэ. Это суммарное количество эпизодов остановок, частичных или полных остановок дыхания за 1 час сна, который позволяет нам определить степень легкую, среднюю или тяжелую. Значит, в различных сомнологических лабораториях, которые есть при крупных центрах и крупных больницах, наверное, в частной медицине тоже существуют места, где делают полисомнографию. Причем делают ее и сомнологи, неврологи. То есть не обязательно это должен быть, не лор-врач делает. Мы обсуждали, да, что такие проблемы могут к нескольким категориям врачам пациента привести, поэтому, соответственно, эти же категории врачи могут назначить полисомнографию, поэтому ничего в этом абсолютно несложная процедура, и любой человек может обратиться в специализированное учреждение и получить эту помощь. Абсолютно в этом нет какой-то дефицитности, какой-то сложности и так далее. Марьям, скажите, как может прогрессировать болезнь? То есть, что будет, если мы
недостаточно бдительно отнесемся к такой проблеме, как апноэ. Как я уже говорила, есть 3 степени апноэ: легкая, средняя, тяжелая. Соответственно, болезнь может прогрессировать в более тяжелую степень, для которой характерны такие неблагоприятные последствия, как инсульт, инфаркт миокарда, нарушение ритма сердца, проблемы с когнитивными функциями и даже внезапная смерть во сне. Это, кстати, как раз и есть тот момент, что долгое время апноэ было недооценено, в принципе, и в нашей стране, и в мире. То есть многие люди погибали, а причиной этому было апноэ. Да? Правильно я говорю, Марьям? Да. То есть это инсульт, инфаркт, это у нас у всех на слуху. А апноэ во сне мало кто об этом знает. Я так понимаю, что это же не само апноэ, а его воздействие длительное, да? Что ты Естественно, не да, высыпаешься, точно. у тебя там нарушены все циркадные ритмы, и ты просто таять начинаешь. Ну, то есть буквально организм начинает растворяться твой. Да, Куча проблем по организм куче фронтам. не восстанавливается, и компенсаторные механизмы его изнашиваются, и возникают вот такие Ну как последствия. это получается? Пытка бессонницы своего рода. А кто чаще обращается к вам, Марьям? Сам пациент или его близкие? Чаще обращается пациент с жалобой на то, что его храп мешает его партнерам по постели. Вот. И тогда проводится стандартный его рассмотр, так как я ларинголог. Далее пациента я направляю на полисомнографию. И следующим этапом исследования, прежде чем принимать какое-то решение по лечению, является слип-эндоскопия. Это исследование верхних дыхательных путей во время медикаментозного сна. Это уже проводится отоларингологами. Скажите, а существует ли какая-то профилактика апноэ? Специфической профилактики апноэ не существует, но существует борьба с факторами риска. Это отказ от курения, от алкоголя, умеренные физические нагрузки, коррекция веса и коррекция сопутствующей патологии, там, сердечно-сосудистой, нервной, эндокринной системы у специалистов. То есть поддержание в целом общего тонуса организма, нашей иммунной системы. Хорошо. Скажите, как лечат апноэ? Вот вы сказали, есть 3 стадии. Как соответствующие в каждой из них какое применяют лечение? Я бы легкую и среднюю Объединили? объединила бы, да, и тяжелую отдельно. Есть 2 вида лечения. Это хирургическое и нехирургическое. К нехирургическим методам относят позиционную терапию, это использование специальных электромеханических подбуживающих устройств, это специальные внутриротовые устройства, КАПы, и СИПАП-терапия. Такие вот основные моменты. Среди хирургических методов там существует огромное количество разных методик. Наверное, надо начать с полости носа. Если у пациента есть жалобы на затруднение носового дыхания, то должна быть проведена коррекция носовой перегородки, хотя по данным многих зарубежных исследований именно наличие искривления перегородки носа не влияет на синдром обструктивного апноэ сна и на храп при легкой и средней степени. А при тяжелой степени, вот по данным белорусских исследователей, наоборот, коррекция перегородки ведет к улучшению качества жизни и в плане того, что снижается индекс апноэ, гипапноэ. У меня таких данных собственных нет, но ориентируемся на коллег. Но понятное дело, что если у пациента имеется назальная обструкция за счет обтурации полипозной ткани, тоже это все нужно устранить для того, чтобы обеспечить проходимость верхних дыхательных путей. Дальше, если мы спускаемся в глотку, то там мы можем скорректировать гипертрофию миндалин, допустим, если на 3-й степени, то понятное дело, что проблема, скорее всего, в этом. Скорректировать мягкое небо, потому что оно может быть в гипотонусе и вызывать как храп, так и сужение верхних дыхательных путей. Очень много методик радиоволновых, лазерных воздействий на мягкое небо существует, но по опыту они кратковременны в своей эффективности, и, на мой взгляд, лучше проведение передней палатопластики, то есть такой, как называем, подтяжки мягкого неба, которая
укрепляет его на более долгосрочное время. Дальше идем. Это коррекция язычной миндалины, если она гипертрофированная, проблема в этом. И коррекция, резекция языка и надгортанник, конечно, в России при САС не проводится. За рубежом есть такие операции, но недостаточно калечащие и используют их нечасто. Здесь скорее консервативная терапия нам помогает. Это вот КАПа, о которых я говорила, либо СИПАП-терапия. Хотя, с другой стороны, надо отметить ортогнатических хирургов. Это челюстно-лицевые хирурги, которые проводят операции по выдвижению нижней челюсти. И у нас есть такие специалисты. У них очень хорошие результаты. Если показана такая операция, то можно обращаться к челюстно-лицевым хирургам. У нас тесное взаимодействие с ними. Направляем, поэтому опыт есть в этом. Ну и важно сказать, что для того, чтобы определить, какое конкретно из этого множества хирургических методов лечения, да и консервативных тоже подойдет пациенту, надо проводить и полисомнографию, и слип-эндоскопию. Это два взаимодополняющих метода исследования. И только по результатам проведения обоих исследований я рекомендую тот или иной метод лечения. Я позволю вернуться с самого начала вашего ответа. У меня вопрос, что такое подбуживающее устройство? Звучит очень весело. Подбуживающее. Да. Устройство крепится, они разные бывают на грудную клетку, на живот у пациента. И когда пациент поворачивается на спину, не в ту позицию, то оно начинает его немного вибрировать, тем самым подбуживать, будить, чтобы пациент повернулся. Перевернулся, чтобы. Очень интересная методика. Но это помогает? То есть это может помочь вылечить тебя? Нет, это просто устраняет симптомы того, что ты не высыпаешься? Да, тут палка, наверное, о двух концах, потому что опять-таки подбуживает, и да, помимо микропробуждения сна. Апноэ – это проблема того, что ты не можешь попасть в глубокую фазу сна. И тебе дают подбуживающее устройство, которое не пускает тебя в глубокую Здесь, фазу сна. наверное, скорее при неосложненном храпе это наиболее эффективно, но такое тоже имеет место быть. Очень интересно. Тут сейчас появится картинка подбуживающего устройства. Я думаю, что можно пригласить сомнолога, который более подробно об этом расскажет. Хорошо. И финальный вопрос, который я всегда задаю. Расскажите, пожалуйста, знаете ли вы каких-нибудь интересных исследований, связанных с апноэ? Ну, мне, как практикующему врачу, наиболее интересным кажется слип-эндоскопия, которую мы уже рутинно проводим в нашем центре. Из интересных исследований в нашем центре сомнологами проводится акустический анализ храпа. Они записывают храп на устройство и затем анализируют. Каких-то конкретных данных я пока вам не смогу привести, потому что не занимаюсь этой проблемой. Но если интересно, могу рассказать про слип-эндоскопию, которую я провожу. Она проводится в условиях операционной совместно с анестезиологом. Пациент вводятся седативные препараты под контролем биспектрального индекса, без монитора, которые контролируют глубину седации и позволяют держать ее на уровне, близком к физиологическому сну, и на таком уровне, что пациент реагировал на вербальные стимулы. Гибким эндоскопом мы осматриваем нос, рот, гортань, глотку, определяем, за счет каких структур пациент храпит, на каком уровне происходит сужение, какая форма этого сужения. Вот это тоже зависит прогноз хирургического лечения. Проводятся специальные пробы, это выдвижение нижней челюсти, то есть мы можем спрогнозировать, будет ли эффективна ортодонтическая операция или использование КАП, поворот головы в сторону, который как раз позволяет понять, есть ли позиционная зависимость у пациента. Человек, грубо говоря, выводит его в искусственный сон и начинаете исследовать. Определяем уровень обструкции, то есть уровень насколько того сильно блока. Затруднение в дыхании. Да. Создаем модель сна, по сути. Очень интересно. Это получается в режиме реального времени. Да. Он там лежит, и он воздействует, точнее, на него воздействуешь, и он это абсолютно нормально воспринимает, не пробуждается. Да. Спит.
его держат на таком уровне, как при физиологическом сне. Обследование, которое может нам сказать, что может оперировать врач. Да. Какие структуры мы можем прооперировать. Есть еще проба Мюллера, но она проводится во время бодрствования. Это тоже осматривается гибким фиброскопом пациент и пытается смоделироваться вариант сна, но, конечно, учитывая то, что все мышцы напряжены, информативность ниже. Ниже гораздо. Особенно уровень корня языка надгортанника, он вообще не информативен. Я думаю, если у пациента будет выбор, он выберет под наркозом. Под наркозом, чем с устройством, фиброскоп. Фиброскоп. Почему фибра? Фибра это гибкий. Фиброскопом внутри. И дальше. Это, я бы тоже нервничал, у меня бы тоже мышцы были сильно напряжены. Я думаю, не дал бы полную картину. Марьям, скажите, а если обследование, скажем так, в амбулаторном звене, которое может нам сказать, что да, есть апноэ с большой вероятностью? Да, например, кардиореспираторный мониторинг его могут использовать. Он, кстати, скорее он чаще находится в лечебных учреждениях, чем полисомнограф. Его достаточно для того, чтобы понять, можете вы прооперировать этого пациента или нет? В целом мы можем использовать эти данные, но в идеале сделать все-таки именно полисомнографию. Хотя, если мы поймем, что по кардиореспираторному мониторингу у пациента тяжелая степень апноэ и индекс выше 30, 50-60, то уже мы понимаем, что скорее не о хирургии надо думать, а о СИПАП-терапии. Я бы рекомендовала пациентам не бояться храпа, не бояться синдрома обструктивного апноэ сна, а наоборот, по возможности посещать специализированные центры, где есть оборудование, где есть специалисты, сомнологи, отоларингологи, челюстно-лицевые хирурги, кардиологи, эндокринологи, которые комплексно помогут решить данную проблему. Спасибо вам большое, Марьям, что вы пришли. Спасибо большое за очень интересный рассказ. Спасибо, Ксения. Спасибо, Илья, Марьям. Что ж, это был проект «Правильный подход». Ждите нас снова с новыми историями, с новыми гостями. Пока-пока.